ребята, меня зовут Камила, и вы на этом канале. Я очень рада, что я выпускаю это видео. И я сегодня буду готовить сама себе жрать. Очень смешное слово «жрать», потому что я никогда не готовила себе жрать. Ну, пару раз было, что у меня квартира немножко сгорела. Ну, не страшно. Это я нахожусь в летней кухне. Рундур. Это телевизор очень старый, но у нас два больших, там маленький, просто не хотели покупать. Кошелек мой. Цветочки тут, такие розочки, которые уже такие вытухли. Стол такой и кошка. Привет. Черная кошка. Так, тут у нас кухонька, такой чайник жить, такой беленький, такой. Это кофе? Это кофе? Это кофе? Видите, что напугала? Я просто подумала, что это какая-то красная жидкость. Ну, похоже на кровь. Кровь. И вот даже кровь. Итак, я в интернете нашла какой-то рецепт омлета не пожарить, а только в микроволновке. Очень-очень маленький рецепт, и я хочу попробовать, просто попробовать. И для этого нам понадобится кружка, 2 яйца. Ну, я не буду просто кидать, потому что, вы поняли. Молоко. Я так сейчас треснула, что у меня чуть стол не сломался. Ну и все. А, точно, соль. И солька. Да ё-моё! Не путайся по ногам, я уже на нее наступила. А, кстати, точно забыла. Можно туда еще добавить сосисончики. Массасончики. И если у меня есть сыр. У меня есть сыр. Да. А я не думала, что у меня есть сыр, потому что в доме никакого сыра, нифигашеньки нет. И можно добавить сыр. Вот я только это. Но чуть-чуть колбаски, потому что я не люблю, когда очень много колбасы. Ну, иди отсюда! Ну, господи, ты когда-нибудь заткнешься, а? Мяу-мяу, да мяу-мяу. Кстати, это та же черная кошка, которую я не могла показать, потому что она куда-то ушла. Итак. Будет меня видно или нет? Так. Итак. Так. Вот так. И вот так. Готово, да? Нет. Так, добавляем сперва яички. Так, теперь второе яичко. Я боюсь. Добавилось. Так, мне еще миссер нужен. Миссер. У меня миссера тут нет. Я так и знал. Я куда как брейнлабс, ничего не знаю. И хорошечно перемешиваем. Ну не треснет. Я, по-моему, сломала ложку и... Хорошо, перемешиваем чуть-чуть молока, но у меня это не получается, чуть-чуть молока. Только новое. Сегодня привезла я. Так. Слилась. Вы, конечно, это не видите, но, Так вот у меня разлилось. Ну, вы знаете, что я рукожоп, и из-за этого у меня все идет наперекосяк. Как это приятно. Выбрасываем. Так, моем руку. Руку нафиг моем. Как дебил говорю. И так дебил. И немножечко молока. Вам, наверное... Ну, ё-моё, ну что это такое, а? И немножечко молока. Переборщила, по-моему. И теперь перемешиваем. Я боюсь просто разлить. Ребят, какая-то красота. Это не красотень. Ну, на молоко так молоко, ну что поделать. Вот так вот мы мешанкуем. Теперь
У меня сейчас будет рукожопство. Просто рукожопство. Я не хочу так делать. Я хочу шоколад. Итак, видели? Наверное, шкарлупу, вот. Эй, извините, что я не сделала паузу, просто мне надо это быстрее. Так, режем. Режем острым ножиком. Ножиком. Итак, режем. Да заткнись! Так, сейчас сделаем калакулы-малакулы. Сейчас. Бр. Вот, пожалуйста. У меня светодиодная камера. О, блин, я тут думаю, что так светло-то. И вот сюда вот. Вкусно. А теперь режем сыр. Вот самое мое нелюбимое это резать, понимаете? Самое мое нелюбимое это резать. Полюбила литературу, а теперь никто другой. Или Таня, мы с тобой вместе. Вот такой вот сыр я порезала. Я как будто это делаю все. Никогда это не делала. Еще никогда. Я это прочитала в интернете. Что поделать? Ну, заткнись! Иди сюда. Пошли за мной. Давай, иди отсюда. Теперь надо мыть руки, ну ё-моё. Теперь надо мыть руки. Я бы просто облокотила на микрофон. Так. Иди нафиг. Это моё. Это моё. Моё. Никому не надо. Твою гадость. Ладно, ничего страшного. Это видео уже идет 7 минут. Сколько? 7 минут 5 секунд. Офигеть просто. Просто офигеть. Так, мешанькаем. Это хороший. Я, по-моему, уже намешалась. Я забыла выключить камеру. Итак, открываем мы. Ну, ё-моё, я думала, я уже все выбросила. Ну что ж ты скажешь, а? О, мама так мило. Открываем. Ну, отбивные просто. Ну, вообще, ну просто. Ну, шо ты ко мне приперлась? Иди к своим мужикам. Ты поняла меня? Я не бью кошек. А то, что было, что ты только что ударила кошку. Ну, вообще-то я ее легонько ударила. Да фу, какая разница. Убираем эти. Сейчас уроню, они такие тяжелые, пипец. Одной рукой причем-то. А теперь ложим сюда. Вот так вот. Старт это минута. И на 3 минуты. Все. Ждем, когда придет 3 минуты. А пока что можно повеселиться. А, нет, пока что я уберусь. Ребят, мы не сможем там. Какой мысль такой. Я ненавижу сыр, я в первый раз его пробовала. Ладно. Обожаю. Говно пахнет. Ладно, пусть он вкусный. Только немножко горький. Нереально сильно.
Я забыла соль добавить! Посмотрите, вот что вот тут вот такое. Посмотрите, уже оно поднимается немножко тут. Так, немножечко сольки. Немножечко. Я вчера была на розовом озере. Да, у нас есть розовое озеро. Я даже несколько видео там поснимала. Не подрезалась. Вот, и там соль такая. Сейчас пойдемте покажу. А, я забыла сейчас паузу делать. Вот, там соль. Я ее пробовала. Я ее, короче, пробовала. Пойдемте покажу. Мы ее сушим. Мы взяли. Вот. А сестра потом приехала с работы и сказала, эту соль ни в коем случае не пробуйте, потому что она, типа, яд. А я ее пробовала уже 33 раза, ребят. Мне сегодня болела голова. Не знаю, что случилось. Тут там какой-то яд. Тебе будут расти. Вы поняли. Мы будем убираться когда-то. Мы будем убираться когда-то. Мы будем убираться когда-то. Заткнись ты, кошка, уйди ты, а! Моя. Сейчас моя. Моя. Сейчас, подожди. Моя. Все, я снимаю нафиг эти сережки, потому что не достали. Кто приехал? А моя сестра Карина сейчас все вам расскажет. Она мне расскажет, потому что там будет вот это вот это вот показывать. Ну, фак. Так. Убираем, конечно, это все. Уже от нами. Нифига себе там поднялось, ребята. Окей. Я правда что-то боюсь, потому что уже воняет, ребят. Оно накипело, оно накипело, оно накипело, оно накипело, оно накипело. Оно накипело, оно накипело. Вон Карина приехала на машинке. На мафыньке моей сестры, если что, зовут Карина. Уже там пищит. Пищит. Пауза.